И снова здравствуйте. Пришла посылочка очередная. Она небольшая. Вот я ее уже раскрыла. И начинаю вам показывать, что же мне тут пришло. Значит, первое. Это пришел силикон для машины, чтобы присохшие резины смазывать, чтобы резинка немножко ожила, раскрылась, делала свое дело. Потому что у меня, в меня в машине усохла немножко резина. И когда идет дождь попадает как бы в салон. Ну и мне посоветовали использовать вот такую вот штучку, намазать. Оно должно помочь. Если не поможет, придется мне менять эту резину, ехать к специалисту и менять. Попробую. Все-таки, если она имеет место быть, я попробую. Потом у меня, накрылась мышка для компьютера. Заказала я себе мышку. Вот такую вот. Так, смотрите. Вот здесь она вот такая вот подсоединяется USB к компьютеру. Она заряжается без батареек. Вот что самое интересное для меня и главное, что она работает без батареек. Когда надо, зарядил. Удобно. У меня такая же вот размерами была. Я искала такую же, чтобы не большая, не длинная, не маленькая. Вот такая вот средняя. Там были разные цвета. Я выбрала беленькую себе. К нему идет провод. Подзарядка. Так что. Теперь я с мышкой. Я очень рада. Так, заказала сапожки себе домашние. В этот раз, конечно, сапожки пришли, не знаю, я искала на платформе высокой. Конечно, платформа не прям сильно высокая. Она тут кажется высокая, когда засовываешь руку туда в середину. Вот этот вот получается как карман. Углубление идет. И где-то подошва вот такая получается. Ну, она небольшая, не высокая. Ну, придется искать мне тогда стельку такую плотную и подкладывать стельку, потому что у нас здесь полы все кафельные и холодные. На зиму нужно как-то утеплять ноги хорошо, чтобы не было никаких проблем ни с мочевиком, ни с другими простудными заболеваниями. Вот так, вот такого цвета. Ну, там были другие цвета еще. Пришли тапочки. Вот, тут подошва хорошая, такая уже. Подъем такой достаточно широкий. Мягенькие, хорошие пушистики такие. Брала 38 размер, 38,5. Это для того, потому что я ношу всегда под носки. Плюс бортики здесь, ну, чтобы они были не тесные и просторные. Были цвета другие там. Так, тут наклею все. И прошито даже. Вот. Если видите, даже есть. Вот они прошитые. Хорошие тапочки. Это я уже заказываю второй раз. Вот. Заказала вот такой вот пылесос. У меня уже такой есть. Это попросил сын мой, чтобы я заказала ему такой пылесос. Пылесос хороший. Такого для домашнего использования ему нужно было для машины. Здесь, значит, 3 уровня. Первый, второй. Вот. В принципе, тянет хорошо. Поэтому я ему заказала. Для такое убрать крошки какие-то в машине. Или же, я не знаю, волосы, шерсть какую-то. Ну, довольно-таки это удобная вещь. Он небольшой сам по себе по размеру. Здесь идут насадки. Плюс идет вот эта часть идет как насос. Вот смотрите. Вам нужно накачать какой-то
матрас или игрушку, какой-нибудь шарик. Вот здесь у нас всякие насадки. Вот такая насадка. Вот такая насадка. Вот как раз для этих всех матрасов, мне кажется. Вот. И шарики даже вот это вот надувать. Вот хорошие штучки, где можно подлезть в самые такие недоступные места. Такие насадочки. Очень удобно. Значит, здесь идет надувает, и здесь втягивает. И можно еще использовать как вакуум его. Эти все насадки, они все пригодятся и все нужные. Так, ну это наверное, такой вот шланг. Ну, как-то так подсоединяется. И вот таким образом все это дело пылесосится. А вот это, мне кажется, уже для вот этих вот. Вот, да. Это для... В общем, кругленькие все, наверное, надувать. А вот такой формы это всасывать. Вот. Даже вот эта щеточка очень удобная. Ну, в общем, вот так вот. В общем, удобно все. Хорошо. Дальше. И я заказала на лето вот такой душ. Наливаете в ведро, в какую-то емкость воды. Это переносной душ. Очень удобный. Мы когда к морю едем, там очень много песка. Вот эта шлангочка. Так, к нему идет подзарядка. Можно и в машине подзарядить, и дома подзарядить. Вот здесь вот проем для подзарядочки. Так. Подсоединяется шлангочка сюда. Подсоединяется подзарядочка вот сюда вот. Вот эта кнопочка. Вот. Моторчик здесь. У меня в прошлом, у меня была уже такая душевая. Я не знаю, что поломалось. Надо будет посмотреть. Он работает, все, но протекает вода. То мотор был вот тут вот в воде. А это как бы идет пустой шарик, а мотор, видать, здесь. И как бы я не знаю, если попадет сюда вода, защищен ли он от воды. Здесь, ну, будем стараться, чтобы он не попадал в воду. Ну, работает. Все работает. Все. Слава богу, все в порядке. Так, все. На этом как бы все мои покупки на сегодня закончились. До скорых встреч. Пока-пока.